3 ночи подряд. Ровно в 3:15. Стук из пустой стены. На третью ночь я направил туда камеру. Я перематывал видео в 2 часа ночи. Спальня пуста. Я сплю лицом к стене. В 2:47 моя дверь открывается сама. Никто не входит. Просто открывается. В 3:02 на стене появляется пятно. Я увеличил. Это не вода. Это 5 пальцев. С той стороны. Я прогнал звук через усилитель. Во сне я сказал: «Я знаю, что ты там. Поди». Проблема в том, что я никогда не говорю во сне. На утро стена сухая. Консьерж говорит, там никто не живет 2 года. Предыдущий он не выходил. Дверь была заперта изнутри. Я съехал, но новым жильцам не звоню. Боюсь услышать, а у вас стена холодная. Подпишись, если понравилось.